Монтируем тональную систему кондиционирования на решетку скрытого монтажа. Оборудование производителя Mitsubishi Electric. Решетки будут скрытого монтажа, длинные, щелевые, в одну щель. Подобраны сечение по расходу воздуха, чтобы работало правильно и не шумело. Также будет установлена система приточной вентиляции производителя вент-машин с увлажнением воздуха Carroll, паровым увлажнением Carroll. Места расположения наружных блоков.